Привіт, мої дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар, це наш нове сенький випуск з українською відьмою Марією Тихою. Маш, привіт, привіт. Одразу починаємо до наших питань, що нам написали наші друзі. Наше питання таке: а, якщо лікарі прописали людині пити антидепресанти, то чи можна замість таких ліків обрати інший спосіб, щоб побороти депресію, наприклад, магією? Бо зараз війна і всіх ну їде кокуха. Вибачай, але як їх? Ну, дивись, в мене була депресія. Мы не ставила на ведь такий диагноз колысь. Вот. Я уверена, что воз... депрессия это как бы тот диагноз, который неизлечим. То есть, ты можешь какую-то хроническую, ты можешь его перевести, как бы в ремиссии да, состояния могут быть. Но депрессия это болячка хроническая. То есть она в какой-то период времени начинается, и она с какой-то периодичностью потом выстреливает. То есть где-то тебя там какая какая-то проблема выстрелила, тебя накрыла, у тебя начинается депрессия. Это сезонная штука. То есть депрессия часто возвращается осенью, зимой, весной, да. Вот у психов, ну я не называю людей, ну это психи это в шутку типа. Я тоже псих по сути, да. У меня тоже депрессия есть часто, но это правда, это правда. То есть а сейчас в нашем мире, когда война идет в стране, когда вообще горя столько, ну мне сложно представить хоть одного человека счастливого без депрессии. Я в это не верю. Я знаю максимально позитивных людей, там до да, комиков, даже элементарно наших украинских многих, у них депрессия. Не витримаю просто, еды дах и всего Конечно, смотри, я тебе так скажу, я пила антидепрессанты, мне назначали транквилизаторы, я пила когда-то, я, знаешь, что пить начала? Я начала пить как раз после развода с мужем, когда у меня очень жестко и очень ярко начало выражаться ясновидение. То есть мне казалось, что я схожу с ума, потому что я видела какие-то картинки, у меня поднимался пульс, давление и так далее. У меня мигрени жуткие начались, потому что как раз-таки ясновидение шуровать начало, я не знала, что происходит со мной. Плюс как раз в этот период времени я в круг практиков вошла, не очень добросовестных, довольно-таки известных, которым я там кучу порч получила смертных и так далее и таким образом как бы я ну я была маленькая да я не понимала что происходит меня просто физика это фи это сигналы физики то есть такая реакция была на mm -hmm. разные какие-то ситуации и моменты меня накрыла депрессия то есть я не могла с того состояния выйти а состояние депрессии что ты себя понимал это когда ты можешь спокойно сидеть на окне и думать о том как ну смотри это с... сейчас я тебе так скажу я сейчас я я здоровый человек Я здоровий чоловік, я люблю себе, люблю свою жизнь. Я здоровий чоловік. Раніше це був повний страшно представити. Ти не знав, я ж просто Бо... людям. Вони... Бо в тебе характер нуровливий. Ти норовливий, надто емоційна. Маш. Ну, кажу, як є. Ти надто емоційна, і ти можеш, як то кажуть, знаєш, психануть і це зробити. Ну тобто. Це твій і плюс, напевно, що і мінус. Я не знаю, може я погано майже, розбираюся, якби, да, я не можу тобі дати наскільки точну оцінку, бо я тебе не супер довго знаю. Але ну, судячи, знаєш, по відкритих ефірах, да, які ми з тобою проводимо, то ну, ти відкусиш, якщо тобі раптом хтось захоче поставити руку в рот. Правда, правда. Ну, я, я просто так чому веду, я веду к тому, що депресія, состояния... ну, депресія для мене болезнь, яка не лечиться, вона не злічима. Я понял. Ты можешь ее перевести в какое-то состояние там, ну, типа, спящего режима, но оно выстреливает рано или поздно. А знаешь, как депрессия проявляется вот вообще на физике? Она проявляется мигрениями, головными болями, паническими атаками и так далее. У меня даже были такие состояния, что с кровати встать не могла. То есть я просто говорю по своей, да, вот, ну, как у меня да, было. Я разумею. Поэтому депрессия не лечится. Смотрите, если вам советует врач пить транквилизаторы, в некоторых случаях они действительно нужны. Потому что бывают разные ситуации. В данном случае я за медицину, я за медицинскую помощь, я против. Угу. Вот проблемы нервной системы, проблемы психики, я понимаю, магия, там, чистки, все это понятно. Но я за врачей. Я считаю, что они это лечить должны. Серьезно. То есть я никогда не посоветую, якщо людина болен раком, іти к магу. К магу знімати, блядь, ну це пізні, вибачте, ну це это... Ну, інша справа це наші військові. Наші військові повертаються з такими психологічними травмами з передової, що це страшно уявити, і страшно представити. Психіатри, психологи, таблетки обязательно. Я, я журналі, я рекомендую, даже настоятельно рекомендую. Є. Есть... Люди, которые можуть справитися ну на травках, просто да там вальянку пропить, нормально, все є люди, у которых настолько опускаються руки, таким людям стоїть обращатися за психологічною помощью к психиатрам, к психологам. Психолог не поможе, психіатри, психотерапевти даже лучше. Че дуже часті знаєш ситуації, коли прокидаються посеред ночі через те, що чують крики, сняться їм їхні побратими, які кажуть: врятуй, врятуй мене. От, і як можна, ну знаєш тут хочеться спитати то лі відмовити їм, то ну я не знаю. Тобто, як можна так зробити, щоб вони пішли оці, знаєш, що сняться постійно. Ну, тобто, якось можна з цим. Эм... Смотри, у мене є теж мальчики, да, знайомі, котрим. Ну тут ти знаєш, я у всіх одне та ж ситуація, по суті? Я думаю, що во многих случаях тут. Я как бы ведьма некроман, да, но тем не менее, во многих случаях, да, вот, вот в данном случае, в данной ситуации, э, это реакция психики. Честно. То есть есть отличие, когда приходит действительно мертвый, просит, да. Есть, когда человеческая психика впоследствии это как постсиндром какой-то, знаешь, после стрессовый, да. Mm -hmm. То есть ты начинаешь осознавать, что человек умер какой-то ужасной смертью, его больше нет. И подсознание твое выдает как бы вот эти вот кадры. А почему так? Типа, что там помоги, спаси, там это. Потому что многие люди себя винят в смерти товарищей своих, да. И поэтому нервная система, она выдает такие вот конники через сны. Сколько я работала с военными, вот честно, у многих это нервная система. Это не мертвые приходят и пугают их. это нервная система в связи с тем, что потеря произошла. То есть я умею просто отличать. Да? У, меня, у меня реально есть как практики целительские. да, Там мне про практиковала. Я, я просто не люблю. Я реально людей люблю посылать к врачу. Правда. То есть я знаю, где я могу взяться, помочь, а где я не, не, способна. То есть я могу поддержать, я могу как-то там, знаешь, подсказать, проговорить, я могу там быть на связи, могу там какое-то, знаешь, ну, какие-то, не знаю, помочь как-то восстановить, поддержать, но я за медицинскую помощь. И в данном случае многие военные, 99% они нуждаются в психологической помощи. Тут дело не в мертвых, тут дело в самих этих парнях живых, в девочках, мальчиках, да, вот, которые не могут никак... Точнее, вот они как раз таки переваривают, они принимают уже, и нервная система показывает такие вот эти блики, знаешь. Розповідання. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі. Інколи один, інколи й більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і. Не лінуйтеся, пишіть мені. Будь ласка, запитання питання про вшанування предків від 17 вересня. Розпочинається цей період. Вшанування предків триватиме він аж до 2 жовтня. Я читав, що у ці дні а, треба робити багато чого. Зокрема, щодня запалювати свічки перед фотографіями померлих родичів. Далі практикувати мантри медитації, готувати, годувати, годувати безхатніх тваринок. І навіть утримуватися від сексуальної активності, ма що ти можеш сказати про цей період вшанування предків? Що ти Вона, робиш, що порадиш? Насадне від, від, від у, у, утримуватися від сексуальної активності, це якийсь вже християнський грегор, Жики та православне там папи стоять наверное. ну, ну то есть, это херня хірня, чесно ні. Смотри, для чего, для чего там практики иногда утримываются от сексуальной активности, например, да, я по себе скажу. Энергию сохраняют. То есть мне, мне, иногда нужна раскачка энергии для того, чтобы работать, а иногда нужна... То есть в себе сохранить должна, да, для чего-то. То есть это такие тоже, опять-таки, касается аскизы, я могу там какие-то брать, да, для того, чтобы там, ну, для чего-либо, чтобы, типа, ну, точнее, я могу брать аскизы, какие-либо, да, на секс, типа, чтобы сексом не заниматься, для чего-то. Да, то есть, ну, касательно почитания предков, секс, вообще сюда это не в ту степь даже, честно. Занимайтесь себе сексом, что хотите, то и делайте, проблемы никакой не вижу в этом, ну, вообще. Оно к предкам не, не... Наоборот, оно как раз-таки прямое имеет значение. Делайте детей побольше. Теперь Понимаете, нам население, а? Ты можешь конечно, это, конечно, это же предков почитайте род, продолжение рода наоборот, что это за? Вот касательно годуватый творынок, но ну, годуватый тваринок я считаю, что можно 24 на 7. Не обязательно ждать дат каких-то определенных, чтобы помогать бездомным в принципе, людям и животным. Mm -hmm. Это mm -hmm. тоже, да, вот благотворительность это замечательно. Я за благотворительность вообще в любом проявлении, в любом формате. Если вы делаете чистого сердца, пожалуйста, супер, вы молодцы. Касательно рот, да, выкармливать, выпаивать. То, что делала я. Этот вопрос касательно этого молока. Мне все задают вопрос, почему я на кладбище молоко лью хожу. Ты видел у меня видео через руки? Да, и да. Ну ты не лише, Есть? Ты, там алкоголь проносишь элитный. Да, но у всех, у всех вопрос про молоко. Что? Молоко почему? чья мертвых с руки пою молоком? Есть определенные э, практики, когда ведьма выпаивает молоком свой род выкармливает выпаивает есть момент прикол в белой пище то есть если я буду выкармливать свой род белой пищей и выпаивать белой жидкостью типа молока там воды да прозрачная вода чистая все грехи с моего рода они сойдут род очищается проблемы mm -hmm. и негатив сходит, то есть я это все очищаю, вычищаю. Что такое молоко? Та жидкость, которую детки пьют, грудь матери. Да, то yeah. есть рот обновляется, mm. он, да, вот обновление бесконечный цикл, обновляется, очищается. Поэтому я всем советую, мои дорогие друзья, когда вы ходите на кладбище, алкоголь не обязательно тянуть с собой. Когда летний период времени мертвого пить хотят. Они водички, они компотика хотят, они хотят холодное, проходить какие-то напиточки. Они молочка холодного хотят. Они не хотят алкашку. Им она не нужна. То есть алкоголь это стандартная, просто помин, да? И в частности, на празднике тоже можете ставить мертвым стакан молока. Это хорошо. Ну, Двис, тут есть такие нюансы. Я разумею, что ну, мертвые так уже... Але кажуть, що от молоко воно по суті максимально корисне для дітей. А вже людям в старшому віці, да, воно навіть шкідливе, Молоко, то чи в цьому плані нормально? Ну я розумію, що вони вже померли, да, це вже як факт стався. Але все таки, от, може, це та якось також працює. А смотри, карта смерті таро це рождення і кінець. Тобто карта смерті падає на роди і на качання життя. Старик и младенец – это одно и то же. Младенца он беспомощный, ты его кормишь с руки. Старик очень часто старики не беспомощны в конце жизни. Одно и то же. Это бесконечный цикл. Молоко можно всем и младенцу и старику. Вот часто, если мы сейчас про мертвых говорим, молочко это замечательно. Носите, вливайте прямо в землю. Это это очищение, то есть это им они, они они, Вот в частности, когда на, на военное захоронение хожу, они просят. Молочко просят, воды просят. Летом. Вообще самый сок для них. Они прям... Так же, как и вода. Я прям приношу с собой, у меня в машине куча воды, это я приношу, прям выливаю, кому могу, а потом остальное все в землю выливаю. Там настолько сухо летом. Они просят пить. У меня вот девочки на кладбище, да, вот там жены приходят много, я вижу, там приносят мохито. Ну, молодцы, круто, умнички, вот думают головой, видишь? Лето, uh -huh. они пить. Вот вы летом что пьете? Чай горячий, кофе горячий. Ну понятно, что я, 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 я любитель кофе и чая горячего всегда. Лето, зима не важно мне, да? Я всегда пью. Но сам факт, летом хочется холодненького. Холодненького кваску, холодненького какого-то там, не знаю, ситро какое-то холодненькое, воды холодной, то есть какого-то вот прохладительные какие напитки. Думайте же головой. А зимой, наоборот, чайку. Зимой, наоборот, какао принесите. Какао вообще напиток богов. Ну и про нап напои. Завершим. Питание для детей достаточно цікаве. Вот, Маш, ты у нас как ведьма, главная ведьма страны. Что будет, если ты выпьешь... Священної води із церкви. В моєму розумінні, це знаєш, як у фільмі там про вампірів, коли вони випивають, і вони одразу згорають так вжух. така прийома. Придется по ходу прямого эфира выпить все-таки у тебя как-то этой воды и доказать всем, что... Не, Маша, давай, давай так, вот я, известно, люблю перегляды, знаешь, тебе честно, но это будет занадто, даже для меня. Честно? <реш> честно? Ну смотри, как бы я думаю, что ничего не будет, максимум куда-то вот, не сварение, может, это первое, второе, ну и то не факт, да? А, да, Когда-то была ситуация, помню, как сейчас. Вот Рождество, не, не Рождество, не, Рождество, Рождество. Святой вечер, блин. Все празднуют, а Машка сидит, а я у бабушки была. Икон куча стоит, Машка блюет в Тазик. Yeah, я yeah. чем-то траванулась, понимаешь? И прямо на Свет Ваечер, иконы, и я, Птазик, все ржут с меня ходят, мои бабушка, мама. Ну это вообще просто. понимаешь? Мне кажется, что примерно такая же ситуация будет. Вот прям вот... Ага, вот ага. как-то так. А <говорит> я, <говорит> я, ты, ну, пыла за свою життя священную воду и на раз. Да? Слушай, Чичи. я пила воду святую, мне давали с церковь, меня и мыли, меня яйцом откатывали в детстве, там, когда-то. И я ела эти, как они называются, вот эти вот такие, в церкви раздают хлебчик такой. Как он? Я знаю, он очень вкусный. Смотри, у нас на это говорят дорычка, дорычка. А я не знаю, как у нас сказали, блин, не помню. Дорычка, слушай, а как это вот, давай мне, мне самому интересно. Дорычка, а ты... дорычка. Что это вообще, как он называется? Сдается, э, артос, не? Нет. Не, не то. Блин, Артос пишет, что... Ну вот, дивися, вот такая вот... вода. Сейчас я тебе покажу. Да-да-да, да, мы сидили, Я съила тоже. Ну я, вот, честно говоря, в церковь ходила только потому, что мы это раздавали. Вот я вот туда, я помню, что я ходила, я хотела это вот попробовать. Артос, Артос, Слышно я просто на може, може, наголос неправильно ставлю. Він дуже смачний. Оце от саме з вінішком, коли там, ну, типу, це все до священника ти підходиш. Хто Кому Кому вінішка? хто просто в дитинстві ходив, блин, на хліба поїсть. Коротше, я зрозумів, Максимум, чуть-чуть, так? -чуть, да? Я нікому там не скажу, як буде так. Нікому не скажу. Я думаю, слушай, честно, я знаю свой организм, у меня он странный, немножко очень чувствительный. Oh. Yeah. Ничего смертельного не будет, но не факт, что не проблюсь, честно. Я, у меня организм чувствительный очень. Я могу просто это как-то знаешь. вот... Uh -huh. Были такие ситуации, честно, когда делали чистки, прям реально я делала чистки, были. У меня друг приезжал практика, мне в гости сжался, с меня просто, блин, не знаю, сутки ходил. Начали делать чистку, Машка на то на унитаз бежит. Просто. Я тебе на полном серьезе, насколько чистка хорошо пошла, прикинь. Чистка, чистка ж как работает, смотри, я объясню почему, я всегда говорю, когда я чищу людей, смотрите, может быть срачка, может быть рыгачка, извините, как есть, потому что чистка работает по энергополю, и также чистка очищает негатив физический, тут уже как пойдет, ребят, это хорошо, потому что, значит, работа ложится хорошо, это очень хорошо. Это таким образом, негатив з фізики зчищається. От так, вот тело показує, що вот очищення йде. Це правда. детокс такой своего рода, знаєш? Це правда. Поэтому що не знаю про світу воду, извините, но це вже. Ой, все, дякую тобі за цей цікавий випуск, дорогі друзі. З нами сьогодні була головна відьма країни Марія Тиха. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, а також підписуйтесь на YouTube канал Марії Тихо і на Мій. Всім всього хорошого, пока.